и гром. Мы вновь увидимся втроем. Когда один из моего другого придет где нам сойти? На пустыне. Об этом будет мой зло есть добро, добро есть зло, летим, скачи к нам. Аминь. Еще не выявилось, чья возьмет. Противники, как два пловца, которым борьба мешает двигаться в воде. Храбрец Макбет, он назван так по праву, пробил себя отважно путь мечом, дымившимся кровавым воздаянием, и, став с изменником лицом к лицу, руки не жал, прощальных слов не тратил, но голову ему с размаху снес и водрузил ее на чистоколе, и враг обуздан. Проще говоря, мы победили. Прекрасней и страшней. Не помню дня. Кто вы такие? Вас можно
спрашивать. Как будто... Да. Кто вы? Ответьте, если речь до нала. Хвала тебе, Макбет, Галамис Титан. Хвала тебе, Макбет, Кавдор Титан. Хвала Макбету, королю придуши. Зачем ты содрогнулся? Их слова ласкают слух. А вас, прошу, признайтесь, вы вправду существуете? Или нам мерещитесь? Вы предрекли Макбету сверхспорого наследства новый сан и королевский титул. Ну, смятение. А мне вы не сказали ничего. А ну если наперед судьбу предвидя, вы знаете, что станется, что нет. Положите также человеку, который милости от вас не ждет и ненависти вашей не боится. Ты менее Макбета, но и больше. Ты счастье, но счастливее его. Ты предок королей, но не король. Хвала, хвала. Банкой Макбет. Понятно. Если умер мой отец Галамийский там, я, значит, там Галамийский. Но жив и здравствует Кавдорский там, и сделать им так же невозможно. Как трудно стать шотландским королем. Откуда ваши сведения? Откуда вы сами встретившие нас в степи пророческим приветствием? Скажите! Земля пускает также пузыри. Как и вода. Явились на поверхность и растеклись. Рассеялись, как пары воздуха, растаяли бесследно. Жаль, что стрелись. Я бы расспросил. Действительно ли тут они стояли, или мы с тобой объелись белины? Твои потомки станут королями. Ты будешь сам при жизни королем. А также и Кавдорским таном, правда? Да, в точности. Король был рад узнать про твой успех. Уже в утренней своей победе он расточал в восторге похвалы. Летели градом песни с поля битвы и прибавляли новые черты к твоим заслугам перед Королевство. королевством. Король награды с нами не послал. Но он велел именовать тебя Кавдорским таном. Залог дальнейших благ. Хвала тебе. Да там Кавдорский жив. Не понимаю, зачем рядить меня в чужой наряд. Но таном был, еще живет, но жизнь не заплатит. Так он тяжко обвинен. Виновен. Я
государственной измене. В ней увлечен, сознался и умрет. Колымийский и Ковдорский танк. А дальше? Венец. Ну, какой надежды основатель династии? Действительно, ведь я Ковдорский танк. На этом основании ты мог бы о кроне возвещать. Но духи лжи, готовя нашу гибель, сперва подобием правды манят нас, чтобы уничтожить тяжестью последствий. Две истины сбылись, вводящие в предвестие высшей власти. Начало есть. Я Ковдорский танк. Когда судьба мне хочет дать корону, пусть и дает без помощи моей. Любезный брат, я б не хотел прослыть неблагодарным, но за полетом подвигов твоих моей признательности не угнаться. Соответственно, велик размер твоих заслуг, и равной нет награды. Я вашему величеству служу из верности престолу. Вот и плата. Быть господином — дело короля, долг подданного быть слугой и сыном. Желанный гость, тебя я возвышал и буду возвеличивать и дальше. Здорово, благородный пан. Будь не меньшим гостем по своим заслугам. Дай к сердцу крепко я тебя прижму. Да не стесняйся. Мне высказаться слезы не дают. От преизбытка радости я плачу. Друзья, соратники и сыновья, ближайшие из приближенных, знайте, мы право на престол передаем в наследство сыну, Дональбайну! сыну старшему, Малькольму, который этим самым возведен в сан принца Комберленда. Я прибавлю, с ним наряду, подобно блеску звезд, осыплем почестями всех достойных. Макбет, мы едем в Инвернес к тебе. Залог скрепления нашей тесной дружбы. Чтобы эту радость возвестить жене, поеду сам вперед. Мой танк, Ковдорский. Принц Камберланд мне преграждает путь. Я должен пасть. Или перешагнуть. О, звезды,
Не глядите в душу мне. Какие вожделения там на дне. Как ни страшило бы это, все равно, закрыв глаза, совершу, что суждено. Я встретила их в счастливый день и удостоверилась, что знание их бессмертно. Мне не терпелось расспросить их поподробнее, но они улетучились в воздухе. Пока я стоял пораженный виденным, явились люди от короля, назвавшие меня Ковдорским Таном. То что ж незадолго перед тем величали меня эти вещи сестры, перенеся в более отдаленное будущее восклицание: «Хвала тебе, будущий король!» Хвала Макбету, королю грешным. Хвала тебе, будущий король! Я счел долгом сообщить тебе, это дорогая участница моего торжества, чтобы по неведению ты не лишилась доли ожидающей тебя радости. Сложи это в сердце своем и прощай. Да, ты Гламийский и Ковдорский там. И будешь тем, что рок сулил. Слишком ты пропитан молоком сердечных чувств, чтобы действовать. Мошенничать не станешь ты в игре, но выигрыш бесчестный ты присвоишь. И ты колеблешься не потому, что ты противник зла, а потому, что боишься сделать зло своей рукой. Спеши домой. Зубцов стены, о роковом прибытии Тумхана, охрипший ворон громко возвестил. Сюда ко мне, злодейские наить. Меня вселитесь бесы, духи тьмы. Пусть женщина умрет во мне, пусть буду я
лютою жестокостью полна. Сгустите кровь мою и преградите путь к жалости, чтоб в жизни голоса не колебали страшного решения и твердости его. Любовь моя, Главийский, Кавторский, 100 крат великий тем, что впереди. Твое письмо перенесло меня из нынешнего в будущее время, и вся я в нем. любовь моя. Тут брат приедет вечером. Когда выехать, полагаю? Завтра поутру. Такого завтра никогда не будет. Мой друг, как в книге на твоем лице легко прочесть диковинные вещи, их надо повторять. Чтоб обмануть людей, кажись, как все. Смотри радушно, кажись цветком и будь змеей под ним. Придется позаботиться о гости. Ты мне самой подумать предоставь, как лучше сделать нам ночное дело, чтоб остальные ночи, все дни царили безраздельно мы одни. Поговорим потом. Но не ранее. Старайся быть как можно веселее. И предоставься мне. В хорошем месте замок, воздух чист и дышится легко. Вот леди и сама. Хотя любовь приносит нам заботы, однако все мы ею дорожим. Вот вы нас тем более цените, чем больше мы вам принесли хлопот. Двойных услуг четверенных мало. В сравнении с милостями государь, которую прежде нас дарили, и снова осыпаете. За вас мы Бога молим. Где же там Кавторский? За ним мы мчались вслед, чтобы обогнать и встретить здесь, но он ездок хороший. К тому же шпорами ему в пути любовь к жене служила. Так сегодня мы ваши гости. Мы нас самих и дом считаем собственностью вашей. И мы скорее в нем гости, а не вы. Тогда позвольте предложить вам руку. Ведите к мужу, он нас покорит. Мы будем отвечать его все больше. Идемте, леди.
ночует под двойной охраной. Я родственник и подданный его. И это затрудняет покушение. Затем он гость. Я должен был бы дверь в его покой стеречь от нападений, а не подкрадываться к ней с ножом. И, наконец, Дункан был как правитель, так чист и добр, что доблести его, как ангелы, затрубят об отмщении. Ну, как дела? Он, может быть, скончает. Он спрашивал меня. Спросил, конечно. Откажемся от замысла. Я всем ему обязан. Так вот, цена твоей любви. В желаниях ты смел, а когда шло до дела слаб, но совместимо жаждать высшей власти и собственную трусость создавать. Прошу тебя, молчи! Решусь на все, что в силах человека. Кто смеет больше, тот не человек. Исконный случай предоставился, и вот ты отступил. Кормила его, и знаю, что такое. Держать в руках сосущее дитя. Но если бы я дала такое слово, как ты, клянусь, я бы вырвала сосок из мягких десен и нашла бы силы. Я мать! Ребенку череп размозжить. А вдруг мы промахнемся? Промахнемся? Постройся отважней, и мы не промахнемся. Проездив целый день, Дункан устал, и только лишь уснет, я нападал его оруженосец. И вот когда они, уснувшие мертвым сном, растянутся, как две свиные души, чего? Чего не сможем сделать мы вдвоем над беззащитным? Кто помешает нам свалить вину на сонных пьяных слуг и с ними рассчитаться за убийство? Рожай мне только сыновей. Твой дух так создан, чтобы жизнь давать мужчину. Чтобы выставить убийство делом слух, употребим на это их кинжалы. И выпачкаем кровью их самих. Поверит ли? Еще бы не поверить, когда поднимем мы свой громкий вопль об этой смерти. Хорошо. Решаюсь. Как, ты еще не спишь? Король был весел, когда ложился спать. Я доился от ваших слуг, а алмазом велел пожаловать свою жену как лучшую хозяйку. Он безмерно доволен всем. Нас застал врасплох неподготовленными, угощали чумков послал. Все было хорошо. А я о сестрах вспомнил. Доля правды была в предсказании о тебе. А я не забыл. Однако можем продолжить разговор о ней всегда, как вздумаешь.
когда ты сам захочешь. Советуйся со мной, и в должный срок достигнешь чести. Если не придется добыть потере чести, эту честь, рад буду слушаться твоих советов. Спокойной ночи. И тебе того же. Смеясь названием собственным. Если бы так не был схож Дункан во сне с моим отцом, клянусь. Клянусь, я снять его сама. Тише. Готово. Дело совершено. Ты не знаешь? Крик Зарины, да треск сверчка. А с кем ты говоришь? Но когда? Сейчас. Когда я вниз спускался? Да. Спит в соседней спальне. Да, нормально. Смотри, какой ужасный вид. Не вижу, о чем жалеете. Один из них во сне захохотал, другой скричал убийцу. Там за стенкой двое стоят. Один воскликнул: Господи помилуй, другой обид. Как будто увидав, как прячусь я во тьме и обратившись молитвой от соседа палача. А я услышал: Господи помилуй. За ними вслед не мог сказать аминь. Зачем вдаваться в пустяки такие? Что помешало мне сказать аминь? Я жаждал благодати, однако аминь застряла в горле у меня. Напрасно сделал углубляться. Сойдешь с ума. Почудился мне крик. Не надо больше спать. Рукой Макбета зарезан сон. Невинный сон. Тот сон, который тихо сматывает нити с клубка забот, хоронит с миром дни. О чем ты это? Всюду доносилось. Не надо больше спать. Гламийский танк зарезал сон, и больше танк Ковдорский не будет спать. Макбет не будет спать. Но кто так мог кричать? Не падай дух, мой благородный танк. Стучат! Кто будет стучаться? Что со мной? Теперь меня пугает каждый шорох. А руки? Руки мне ведь глаза из впадин вырывают. Эти мои в крови. Но я не рук. Я белокровье сердцем постыдилась. Я в южные ворота слышу слух. Идем скорее к себе, воды немного, смыть пятна, вот и все. Из плеч долой мы легко вздохнем. Но что с тобой воспрянь? Опять стучит.
стучи, стучи. Когда ты этим стуком мог это сна Дункана разбудить? Сэр, с добрым утром. Король проснулся? Нет. Он мне велел зайти к нему чуть свет, а я вот с опозданием. Я вас провожу. Я знаю, этот труд приятен вам, но это труд, однако. Приятный труд, не труд для нас. Вот дверь. Велено войти. Так мне приказали. Ночь бурная была. Передаю, что многие слыхали предсмертный чей-то крик и голоса, пророчившие смуту и пожары. Кричали совы, тряслась земля. Да. Ночь была тревожной. Когда б за час я умер перед тем, я б мог сказать, что век прожил счастливым. Что ценного осталось? Ничего! Он все унес. Он был красою жизни. Ее вино все выпито. На дне один осадок горькая. Что случилось? Вы живы? А ключ иссяк. Источник вашей жизни, рода крови. Не понимаю. Отец ваш умер швелем.
двумя своими спальниками видно. Кровь на лице у них и на руках. В крови натертые кинжалы. Они бессмысленно пялили глаза, и жизнь доверить было им опасно. Теперь себя простить я не могу, что их убили. Зачем вы их убили? Кто может быть разумен и смешон, горяч и трезв в одно и то же время? Никто! Слепая преданность моя сломила нерешительность рассудка. О, Боже! Помогите! На помощь леди! Все туда! Что ж мы молчим, имея больше всех причины горевать? А что ты скажешь? Среди этого осинового гнезда, где всюду нас подстерегает гибель. Бежим отсюда. Будет наш черед, еще не накипели наши слезы. И вслух не время к действиям взывать. Бежим. Бежим. Что предпринять? Нам с ними не ужиться. Притворно показная сколько лжецов. Я в Англию поеду. Я в Ирландию отправлюсь. Нам безопасней гроз. Здесь скрыт кинжал за каждой улыбкой, и чем родней похожий человек, тем кровожаднее. Будем делать все, что
Мне велел зайти к нему чуть свет, а я запоздал. Да знать, кто убийство совершил. А эти же, кого Макбет прикончил. Дела. Какой их был расчет? Их подкупили сыновья Дункана. Малькольм и Дональбайн ушли тайком. Побег наводит мысль на их виновность. На их виновность. Опять вразрез природы. До чего дурманить человеком наставить? Под самый корень жизнь свою видеть. На трон, наверное, возведут Макбет. Уже он избран и едет в Скон короноваться. Вот наш главный гость. Наш пир не смог бы состояться, когда бы его забыли пригласить. На вечер даем сегодня ужин. Прошу вас быть.
Вы едете сейчас? Да, до обеда. Жаль. Я мечтал услышать голос ваш в сегодняшнем совете, ну а тоже до завтрашнего дня. Ваш путь далек. Не опоздайте. Вот он, срок. Счастливого пути. Мой страх перед банку понятен. Когда кудесницы мне обещали власть короля, он тоже попросил поворожить ему. Я услышал, что Банко будет предком королей, а мне никто наследовать не будет. Бесплоден скипетр мой. Я внука в банку. Злое совершил. Для них убил я доброго Дукана. Для них я ненавистно стал себе я дьяволом. Врагу людского рода свое спасение продал для того, что после засовывали в руки банку. Сегодня ночью, что бы ни случилось, я должен оказаться в стороне. Во избежание пагубных последствий, Флинс, сын его, который едет с ним, разделит ту же участь. Я не меньше смерти желаю сыну, чем отцу. Если банку, в рай тебе дорога. Ты нынче будешь там, спустя немного. Мой друг, ты вновь в кругу печальных размышлений. Мы только поранили змею. Она жива и будет нам со временем угрозой. Успокойся, смягчи свой взор, будь весел среди гостей на нынешний Перу. Я буду весел. Будь весела и ты. И за столом побольше уделяй внимание банку. Тебе придется долго на плату пересть и притворно выливать на всех кругов. И наши лица превращать в личины. Бросите мысли. Не могу, жена! Опять сбежали души Скорпиона. Ведь в Флинсе банку живы, милый друг. Но ведь они не вечны. В этом счастье. Что ты задумал? Лучше не скажу. Нет, нет!
Катается на престоле сил в розовом мутном свете, грязи и хуле. Но пока не встретил, я веселюсь на проклятой земле. Прошу занять места по старшинству. Мы рады всем. И первым, и последним. Благодарим. Я сяду здесь, чтоб запросто ухаживать за вами. Хозяйка во главе с тобой. Мы просим приветом добрым пиршество открыть. Вы за меня скажите слово. Добро пожаловать. Я рада всем. Они благодарят тебя глазами. Места все заняты, я сяду здесь. Готово? Ты образец головореза. Но и тот не хуже, кто стукнул Флинца. Если это ты не сравнение. Что? Флинц бежал и спасся? Змея убита, а змееный жив. И будет мне со временем опасен, когда найдется ядом. Ну, ступай! Мой друг, вы невнимательны к гостям. За деньги ведь обедать можно дома, тем и приятнее пировать в гостях, что пир приправлен лаской хозяев. Забудьте, дорогая, ты права. Простите, гости, ешьте на здоровье. Угодно ли будет сесть вам, государь? Места все заняты. Одно свободно. Где? Вот оно, что с вами, государь. Кто это сделал? Кто это сделал? О, наш повелитель! Меня не можешь в смерти ты винить. Зачем киваешь головой кровавой? С неба-то с молоду. Прошу, садитесь. Это вмиг пройдет. Садитесь, кушайте. И ты мужчина. Да! И бесстрашный. Если я могу смотреть на то, что дьяволом смутило. Какой позор! Лица нет на тебе. Ты испугался пустого кресла, правду говоря. Что ты делаешь? Извини, да. Ты видишь? Что ты скажешь? Чем не кивать? Скажи мне лучше, друг, чего ты хочешь? Ты совсем сошел с ума. Позор. Без вас скучают гости, государь. Задумался. Друзья, не беспокойтесь. Нисколько не серьезен мой недуг, и близкие привыкли. За здоровье вас всех, друзья. Налейте мне вина. Балдей, налейте! И тогда я сяду. За процветание всего стола. И за недостающего нам друга. За дорогого папу.
Так жаль, что с нами нет его. Сгинь. Скройся с глаз моих. Пускай земля тебя укроет. Ступай отсюда. Скрывайся, мертвый призрак! Вот он ушел, и вновь я человек. Зачем вы встали, господа, садитесь? Вы оборвали общий разговор. И всех пугают ваши поведения. Благодарю. Прощайте, господа. Он хочет крови. Кровь смывают кровью. Который час? К рассвету дело. Как это нравится тебе? Макдув осмелился к нам не явиться. Разве ты посылал за мной? Не посылал. Ну, знаю я его холодных чувств. У всех в домах среди слуг я содержу доносчиков. Ты мало спишь. А сон — спасение жизни. Да. Я ляжу спать. Ведь вся моя тоска, неопытность и робость новичка. Коломийский танк зарезался, он не больше танка, а Ковдорский не будет спать, Макбет не будет спать. Коломийский танк зарезался, он больше танк, Ковдорский не будет спать. Макбет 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 не будет
чем заняты. Ночные вечертовки. Откуда вы пришли познания ваши? Кто б вас не вдохновлял? Прошу, ответьте мне. Скажи. Скажи! Макдуф, берегись! Макдуф, Адана, Пайтова! Лей кровь, играй людьми. Ты защищал судьбу от тех, кто женщины рожден. Врагов и бунтом ты не победил, пока не двинется на перелез на Тунтинатский холм, Пернавский лес. Но этого не может быть, я рад. Нельзя нанять деревья, как солдат. Еще одно прошу, ответьте мне. Род Банко будет ли царить в стране? Я знать хочу! Не будем прокляты вы все навеки! Тут трое верховых. Со срочным донесением о Макдуфе. Он в Англию бежал. Макдуф? Бежал? Я мать возьму себе и захвачу Макдуфа замок! Все, что в замке! Его жену, детей, родных и слуг я вырежу! Нет, пожалуйста, остановись, я прошу тебя. Я прошу тебя, пожалуйста, остановись, я прошу тебя. Не буду здесь спокоен. Пожалуйста.
этот притеснитель, чье имя режет слух. Когда-то слух порядочным, и вы его любили, он вам еще ничем не досадил. Я не предатель. Но Макбет предатель! Но виноват собой короля ваш долг подчиненного. Странно, как вы могли уехать и простять женой и детьми, ценнейшим в жизни. Прощайте, принц. Не обижайтесь! Тут не одно лишь недоверие к вам. Страна исходит кровью и слезами под тяжким мыком. Каждый божий день ей прибавляют раны. Англия готова дать много тысяч войск. А меж тем, когда бы даже я и зверг тиран, я сам, моим порокам нет числа. Когда их выяснит со мной рядом Макбет, как он нечурен станет бел, как снег. И вам покажется овечкой. Макбет? Никто из дьяволов в аду с чудовищным Макбетом не сравнится. Согласен. Он жесток, коварен и повинен во всех семи грехах. Но нет границ разгулу ему. Что требуется королю? Правдивость, разумность, справедливость, доброта, бесстрашие, постоянство, благочестие. А я собрание всех обратных свойств. Нет, обладая я королевской властью, я в царстве всего перевернул дном. Разрушил нравственность, покой, порядок, и молоко согласия вылил в ад. Мой бедный край. Ну как? Достоин править, по-вашему, подобный человек? Достоин ли он править? Жить на свете он недостоин. Бедный мой народ. Мартуф! Твой гнев, рожденный прямотой в моей душе, рассеял подозрения. Ты чистый прав, я сердцем всем с тобой. Я проверял тебя. Я не такой. Мы приступим. Уже готово войско. В 10 тысяч. Вот Бернамский лес. Пусть каждый воин срубит по ветви и несет перед собой. Скрыв нашу численность, мы тем обманем противника. Что же ты молчишь? Нельзя перемахнуть от горя сразу к счастью. Брат! В Шотландии по-прежнему. К несчастью. Страна уже не мать нам, но могила наша. Улыбку лишь увидишь увлажных слезам, любви их не замечают. Как это верно все, и как ужасно. О, на то, что мне известно. В пустыне я готов плавать, чтобы никто не слышал. А это горе для всех или для кого-то одного? Для всех, кто наделен душою, но главное касается тебя. Так говори быстрее. Замок твой разрушен. Зарезаны жена и дети все. Ты сказал, идите. Да, жена и дети, слуги, все, кто им попался, зарезаны. А я был далеко. Жена убита тоже. Ты ведь слышал? Всех бедненьких моих
он изверг, изверг всех моих хороших. Всех ты сказал, и женушку мою всех разом. Всех птичков моих. Как? Как? Всех моих цыплят вместе с макой таким броском, что небеса в это шумители не заступились. Из-за тебя убили их Мактуб, из-за тебя. Не их вина, а ты тому причина. Ты недостоин. Ты навлек на них такую гибель. Сведи меня лицом к лицу своим врагом и демоном шотландским. И если от меня уйдет он цел, даруй и ты ему, даруй. Вот еще Ах ты, проклятое пятно! Когда же ты сойдешь? Что это? Она заработала. А ты испугался. Солдат, а такой трус. Чего бояться? Когда все будет сделано, кто посмеет нас спрашивать? Но кто мог подумать, что в старике может быть столько крови? Неужели никогда не отмоете грудь дочества? Давай, Гури. Ты нас всех погубишь этим зрением. Рука все так же пахнет кровью.
Догадалась умереть попозже, когда я был свободнее, чем сейчас. Жизнь только тень. Она актер на сцене. Сыграл свой час победу, пошумел и был таков. Жизнь — сказка в пересказе глупца. Она полна трескучих слов и ничего не значит. Я совсем утратил чувство страха. Бывало, не шутя, я леденел от вскрика ночью. От страшных сказок вздымались волосы на голове. С тех пор я ужасами сыт по городу. Чудовищность сродни моей душе. Что может напугать ее? Не знаю, государь, как и сказать вам. Скажи скорее. Вы видели, как Бернамский лес как бы задвигался? В 3 милях виде навстречу замку шествующий лес, шагающая роща. Теперь я начинаю сомневаться. Я веровал в двусмысленность. Меня поймал на правде дьявол, обнадежив спокоен будь, пока Бернамский лес не двинулся на Дунсинат. И что же? Я как цепной медведь. Бежать нельзя, но буду защищаться от облавы. Кто женщиной не рожден, лишь он мне страшен. Сюда, проклятый пес. Из всех людей я лишь с одним тобой встречаться не хотел. И так уж кровью твоих домашних дух мой отягчен. Я слов не нахожу. Тебе их скажет нечего. Ты негодяй, какому нет достойного названия. Ты легче можешь воздух поразить, чем нанести своим мечом мне рану. Я защищен заклятием от любого, кто женщиной рожден. Так потеряй надежду на заклятие. Пусть демон, которому ты служишь, подтвердит, до срока из утробы материнской был вырезан Макдув, а не рожден. Небесное, жизнь бесконечная, царство небесное, вечный